терпения вам, вы будущие первоклассники, ваши детки. И мы приготовили для вас с ребятишками спектакль, новогодний спектакль по мотивам сказки народной, руссконародной «По щучьему велению». Детки очень старались, детки очень готовились. Большая просьба к вам. На 8 марта, подумайте еще по поводу хореографии. Сейчас вот вы праздник посмотрите, детки, которые были записаны, вот Любовь Васильевна готовила с ними индивидуальные танцы. Посмотрите, подумайте, у вас впереди выпуск, чтобы дети не сидели в индивидуальных танцах. Подумайте насчет хореографии. Вот 10-я группа, я прошу, посмотрите. Вот. Посмотрим. Желаем вам приятного просмотра. Улыбайтесь своим детям, поддерживайте своих детей аплодисментами. Детки волнуются больше нашего. И мы, конечно, и наши артисты тоже волнуются. Всего доброго. Мы... На подругу тоже жди, не надо тут разуматься. Идея сейчас может идти. Музыкальный зал. Yeah.
И снова чудо происходит. И это чудо Новый год. За то, что вы так встрече рады, за доброту открытых глаз мы вам хотим вручить награду. Подарим сказку вам сейчас. Но чтобы сказку рассказать, мне нужно сказочницей стать.
А! Матушке ее снесу на душистую уху. Вот так вот ей. Отпусти, милюшка, меня в воду. Я тебе еще пригожусь. О, батюшки, щука это человеческим голосом молвит. А ну что ты мне пригодишься? Нет, лучше ее матушке снесу. Будет. Уха, сладка. Отпусти меня, Емеля. Меня детки ждут, плачут. А я тебе за это служили приду. Сделаю все, что пожелаешь. Тогда сделай так же, Федора, домой сами пошли, а? Тогда запомни мои слова. По щучьему велению, по моему хотению, и все исполнится. Эх, ладно, плыви к своим деткам. Эх, остался я один. Ладно. Что там щука-то говорила-то? Исполни свои желания. Хочу, чтоб ведра домой сами пошли. По щучьему веленью, по моему хотенью. Ступайте, ведра, домой сами. Ну-ка посмотрим. Thank you.
Белые, белые, где-то бред, где-то бред, елочки, елочки.
Старый якорь.
найду и царевну смешу. Эй, вы ёшки, выходите и царевну рассмешите. А вон так платье красиво, он тоже на боярске? Ничего не. Пробежал забор.
гоняет мужика кнутом. Теплая весна сейчас, виноград созрел у нас, конь рогатый на лугу, летом прыгает в снегу, поздней осенью медведь любит в печке посидеть, а зимой среди ветвей га-га-га пел соловей. Ты у нас такой дурак по субботам, али как? Что вы забавляете? Что за дочка у тебя? Ведь как льдинка холодна. Вокруг народ танцует, пляшет и поет. А еле все не уеду. Сидит и слезы свои льет. Зря вызвали. Ну что, ребята, выходите. Вы мне немножко помогите и сыграйте ей что-то вроде в осадули, в огороде. Ну-ка, точно. Ждали все тебя давно.
и влетели все в окно. Ты скорее в круг вставай, с нами песню запевай. Number five.
Прекрасный. Буду я сейчас играть, детей в зале забавлять.